Обычные швабры и классические проводные пылесосы для многих остались в прошлом. Им на смену пришли высокотехнологичные устройства, которые снижают долю ручного труда до минимума. Сегодня наша команда, состоящая из диктора Игоря Топалова, монтажера видео Дмитрия Воронова и эксперта бытовой техники Елены Романцевой, представляет топ эффективных гаджетов для уборки дома, куда вошли устройства разного типа с доступным ценником, которые отлично справляются со своими задачами. Но прежде чем приступить к просмотру, подпишитесь на канал Выбор Топ, нажмите на колокольчик, чтобы вам приходили уведомления о выходе новых обзоров, и в конце не забудьте поставить лайк. Ну что, вы готовы? Тогда начинаем. При уборке дома пригодится полезный недорогой гаджет, созданный российской компанией Китфорд. Паровая швабра не только наведет чистоту, но еще и избавит от вредных микроорганизмов. Тщательно дезинфицируя поверхности, она удаляет бактерии, пылевых клещей, грибок и плесень. Прибор готов к работе уже через 15 секунд после включения. Мощность подачи пара регулируется от 16 до 26 грамм в минуту удобным поворотным переключателем. Конструкция позволяет эффективно очищать все зоны, включая труднодоступные места. Щетка треугольной формы заезжает в углы, не оставляя неубранных участков. Она закреплена на специальном шаровом шарнире и может наклоняться в двух плоскостях, чем достигается максимальная маневренность. В модели используется резервуар объемом 420 мл. Он легко снимается, наполняется и устанавливается обратно. Использование воды из-под крана не нанесет вред устройству, так как она проходит предварительную фильтрацию. Швабра очищает не только твердые и гладкие покрытия, но и ковры, для чего в комплекте идет специальная рамка, обеспечивающая легкое скольжение по мягкой ворсистой поверхности. Чтобы окна всегда сияли, а вы не тратили на их очищение время и силы, рекомендуем купить полезный гаджет для дома — робот-мойщик D-Bot V200. Многофункциональное устройство избавит вас также от мытья зеркал и плитки, а 20 салфеток в комплекте позволят проводить генеральную уборку без перерывов. Мягкая микрофибра эффективно впитывает загрязнения и удерживает их внутри. Салфетки не оставляют царапин и разводов, их легко менять и стирать. В модели используется система ультразвукового распыления Jetstream, то есть не придется вручную наносить средства, как у большинства аналогов этой ценовой категории. Гаджет все делает сам в автоматическом режиме. Достаточно просто залить воду или чистящую смесь и приступить к уборке. Устройство подходит для панорамного остекления и квартир с большим количеством окон. 1 квадратный метр площади оно моет за 4 минуты. Компактный дизайн корпуса позволяет проводить очистку узких мест и спокойно проходить между окном и решеткой. Резервный аккумулятор поддерживает питание в течение 20 минут. Стильный пульт интуитивно понятен с первого взаимодействия и всегда удобен в управлении техникой. Быстро собрать на кухне рассыпанную крупу и крошки или провести тщательную уборку всей квартиры поможет беспроводной вертикальный пылесос Xiaomi Vacuum Cleaner G9+. Мощность всасывания достигает 120 аэроватт. А это значит, техника без проблем вытянет мельчайшую пыль из ковров, уберет крупный мусор, грязь и жесткую шерсть животных. Аккумулятор поддерживает автономность в течение 60 минут. Уникальная конструкция щетки позволяет плавно перемещаться по ковру. При этом исключается наматывание волос на ролик, так как встроенные лезвия автоматически их срезают, а потом они затягиваются внутрь. Щетка для мебели всасывает пыль с диванов и матрасов, одновременно собирая пыльцу, чешуйки кожи и пылевых клещей. Насадка 2 в 1 создана для уборки труднодоступных мест, включая салон и багажник автомобиля. Эффективный гаджет для дома защитит от распространения пыли, так как в нем установлена многоступенчатая система фильтрации. Воздух сначала попадает в центробежное циклонное отделение, затем проходит через металлическую сетку, многоконусный циклон и поролон высокой плотности. Пятый завершающий этап чистки — это патронный фильтр, где задерживаются самые мельчайшие частички пыли. Многофункциональный пароочиститель от Керхер эффективен для любых поверхностей, и при этом использование бытовой химии не потребуется. Широкий ассортимент принадлежностей позволяет решать разные задачи по уборке дома. Гаджет легко и быстро очищает керамическую плитку и сантехническую арматуру в ванной, вытяжку и варочную панель на кухне, окна, зеркала и стеклянные поверхности во всей квартире. Он способен удалять самые стойкие загрязнения из труднодоступных мест и тонких щелей. Выбор режима осуществляется двухступенчатым регулятором подачи пара с максимальным показателем давления 3,2 бар. За счет маневренных колес и компактных габаритов устройство легко обходит предметы интерьера, проезжает порожки и ковры. Переноска также не вызовет сложностей, так как вес техники всего 2,9 килограмма и есть удобная интегрированная ручка. Насадка для пола EasyFix имеет пластинчатую подошву, на которую легко крепится салфетка с помощью липучки и быстро снимается без контакта с грязью. Предохранитель на пистолете защитит от несанкционированного включения и обережет детей от ожогов. Емкость котла 1 литр. На одной заправке можно убрать до 75 квадратных метров площади.
Робот-пылесос — это один из главных помощников дома, без которого многие не представляют своей жизни. Компания Xiaomi выпустила модель Vacuum Mop 2 Pro, которая при умеренном ценнике получила обновленный набор функций, повысивших качество уборки в несколько раз. Лазерная навигационная система последнего поколения обеспечивает точное сканирование помещения и быстрое составление карты всего дома. Она способна ориентироваться в условиях слабого освещения, поэтому эффективность работы сохраняется даже в ночное время. Модель поддерживает возможность составления карты нескольких этажей и автоматически определяет свое местоположение независимо от того, куда ее переместил пользователь. Обновленный аккумулятор емкостью 5200 мАч поддерживает автономность для безостановочной уборки площади в 150 квадратов. Улучшенная технология влажной уборки позволяет удалять засохшие въевшиеся пятна без дополнительной ручной корректировки. Эффективность этого гаджета для дома не уступает некоторым моющим моделям с вращающимися мопами. Количество вибраций увеличено до 10 тысяч в противовес аналогам с показателем 5000 колебаний в минуту. На этом наш обзор завершен. Если у вас большой дом и представленные товары будут малоэффективны, то просто берите идею на заметку и выбирайте для себя более мощные и производительные гаджеты. А я напоминаю тем, кто не успел, подпишитесь на наш канал, кликните на колокольчик и поставьте лайк. Смотрите наши рейтинги и пользуйтесь только надежной техникой.